Подписчики, я вам хочу сказать дисклеймер. Вы здесь можете подумать, что это все происходит в реальной жизни. Начинаем. Кстати, знали об Арихе РП? Пишите комменты, кто да. Кстати, здесь еще можно брать позы. Анимации на шее здесь. Анимации тела, одежды и аксессуары. Ой. Но мне больше всего нравится видео. Погнали.